Вчера, когда, Громче трошечки. Вчера, когда началось противостояние, воин, воины и афганцы, которые пришли изначально сюда защищать людей от внутренних войск и милиции, не допустить крови, вышли и стали между работниками милиции и людьми. Голоснейшие шатушки Чтобы не допустить крови. Когда начали бросать гранаты в народ, народ убежал. Под автобусом осталась одна испуганная девочка. Я попытался ее вывести. Сотрудник Беркута видел, что я не, ничего не делаю, я не лезу в атаку. Я просто вывожу девушку. Он стрелял у меня пять раз картечью, резиновой картечью. С чего он из зброи стрелял? Ну, конечно. Помповое ружье. После того, как он понял, что я в бронежилете, и то есть мне ничего он сделать не может. Он поднял оружие, блин, и выстрелил мне в лицо. Сегодня с утра мы тоже стояли, пытались вытаскивать раненых людей, которые просто случайные люди. Со мной был краповый берет, человек, элита внутренних войск. Так вот, Беркута стреляли именно по краповому берету, хотя тоже видели, что никаких противоправных действий он не делает, он просто вытаскивает людей. То есть, крапы, краповые береты, если у вас есть честь, накажите этих уродов, потому что так делать нельзя. У этих людей нет ни флага, ни родины, ни чести, ни совести. У меня, в принципе, все. Представьтесь, будь ласка. Антон. Антон, вы бывший афганец? Да. Дуже дякую вам. Все, спасибо.